Добрый день. Одна из женщин обратилась за помощью, потому что, выложили кирпичом типа камин сделали, но сделали похабно и, чуть не загорелся дом. Обратилась к нам за помощью это все переделать. Сереж, расскажи, в чем здесь проблема с этим камином. Ну, во-первых, сама система вентиляции, которая должна охлаждать трубу и забирать тепло, она неправильно сделана. Она должна быть или чуть ниже, или хотя бы сверху топки и выходить наверху. За счет того, что они заложили кирпичом до самого потолка, у них скапливался там большой жар и некуда было выходить теплу. Оно выходило немножко частично, но накапливалось очень большой жар, и поэтому чуть не загорелся потолок. Что мы там сделаем, чтобы оно не Мы это все вырезаем, дерево лишнее, запихиваем туда минеральную вату и потом зашиваем этим самым асбестовым листом. Можно металлом прикрутить еще наверняка и закладываем, но там, скорее всего, вверху надо сделать еще отверстие. Для чего? Ну, чтобы вот это вот помещение, скажем, в трубе вот это здесь, вот этот колодец не перегревался, чтобы было куда выходить жару от трубы. Угу. Ну, вкратце понятно. То есть так, что будем это переделывать, делать, чтобы люди были довольны. Не нанимайте, пожалуйста, таких специалистов, которые хотят дешево, вы хотите дешево и нанимаете таких строителей, которые задешево пытаются сделать. Вот чем оно выходит боком. И ничего не завязано, все шатается от стены. Хотя бы чуть-чуть, хотя бы 2-3 каких-то крепежа шарнирных, которые двигались бы, но которые не давали возможности вот этому всему падать. А это через год, через два начнется вот это все расслаиваться, отслаивается, и она начнет сыпаться и падать. Да, интересно. Не завязано вообще. Да, еще интересно, что... Это самое, а вот шарнирно, чтобы она двигалась, завязать, это надо было сделать. Еще интересно, что они положили просто на цемент и песок, и не добавляя никакой ни клея, ничего. Хотя это ложится либо на термостойкий клей, либо ложится на глину. А они сделали это без ничего, и получается вот результат. Сереж, покажи. Вот внизу вот результат. То есть вот это будет совсем. Вот это все надо будет переделать. Надо будет перелаживать его здесь. Поэтому будем искать это. Так же самое на той стороне. На вот этом пьедестале. Так же самое оно тоже оно отходит, оно Поэтому сыпется. Вот вам разница между дешевыми специалистами и тех, кто не понимает. Перед тем, как что-то сделать или нанять строителя, вы задайте ему такие вопросы, на которые он вам должен по полочкам объяснить все, как он будет делать и как оно будет работать. Если он этого не делает, это не специалист. Все, мне приятно было вам заснять это видео. С вами был Василий. Всего хорошего. До новых встреч.